Ей платят за то, чтобы инфляция была стабильной. Таргет по инфляции, то есть целевой показатель Центрального банка не меняется. Он составляет 4%. В России в этом году будет где-то 8,5-9%. Поэтому и Центральный банк вот в, своем, в своей политике на следующий год, год наметил двукратное снижение темпов увеличения денежной массы. Она понимает, что чем меньше будет рублевых фантиков, в экономике, тем меньше будет давление на цены, соответственно, необходимо будет затягивать, зажимать пояса тем, которые к этому не привыкли. С другой стороны, вот тот центр, который вы цитировали, Белоусова, это теперь стандартные такие экспансионисты, промышленники, которые аляс по советскому образцу, дайте нам много-много денег, мы завалим страну товарами, в том числе для войны. У них совершенно другая логика. И Набиулина для того, чтобы так испугать и обращать свои взоры к руководству страны, говорит о том, что ресурсов нету, что там деньги заканчиваются, кредит заканчивается. Хотя мы видим, по тому же прогнозу Международного валютного фонда, ВВП России в 20 в 2024 году в долларовом выражении будет больше, чем в 2023. То есть это 2,1 триллиона долларов. да, И когда мы смотрим даже на показатели расходов бюджета российского органа госуправления, то они составят в 2024 году около 815 миллиардов долларов. Это где-то 37,5% ВВП. Это точно не предел, это точно не тот уровень, который нельзя повысить. Но, естественно, есть проблемы с человеческим капиталом, есть проблемы с координацией, с финансами. Санкции действуют, но, знаете, они как вот по понемногу, по чуть-чуть, вот как, знаете, всехватывающая такая вот жижа, которая погружает российская экономика. Но сказать, что заканчиваются ресурсы, кредиты, и вот в следующем году уже будет вах-вах-вах, уж точно нету. когда она говорит, что все задействованы, значит, она понимает, что дополнительно печатать денег да, не, не, нет очень опасно. В третьем-четвертом году увеличение широкой денежной массы ставило 15-18%. То есть, когда экономика там на 2-3% растет, вот, естественно, это очень много, это создает дополнительные проблемы. И э, вот она, я думаю, вот такая риторика, это для того, чтобы противостоять вот как раз военным генералам, вот этим промышленным генералам, финансовым баронам, которые хотят на войне больше заработать за счет дешевых денег. На Биулина не хотела бы допускать увеличение инфляции больше 10%, там, больше 10 и допускать непрогнозируемого девальвации российского рубля, который уже превысил психологическую отметку 100 рублей. Есть ли какой-то предел, Ярослав, от увеличения налогового бремени, ну, условно говоря, в экономической теории, до какого уровня можно обирать собственный народ? — Это зависит, скорее всего, от способности или готовности населения ждать, терпеть, да, и, с другой стороны, от наглости, жадности правителей, собственно, свой собственный народ превращать в орков и в плебс, которому, собственно, пушечное мясо, только в данной ситуации речь идет о выжимании соков и налогов. При совокупных налоговых поступлениях порядка 35%, 5% пунктов еще увеличить можно опять-таки на 2-3 года. Понятное дело, это будет тормозить рост, потому что для, уровня, для страны уровня России 20-25% это тот предел, который обеспечивает максимальный темп экономического роста. Но когда ты 35-40%, да, это больно, это что-нибудь национализировать, что-нибудь продать. Я думаю, что российская тоталитарная система работает не как рыночная экономика. Да? А Путин и Кремль могут... Ресурсы банков и ресурсы крупных коммерческих предприятий могут также занимать, потому что мы смотрим на состояние внешнего долга. Он меньше 20% ВВП. Здесь тоже есть резерв. поэтому можно экспериментировать с расширением размера и финансового участия государства в экономике, но тут его будет ограничивать один главный ресурс — человеческий капитал, которого действительно очень мало, и в топку впускать уже тоже очень опасно.